Добрый вечер, вы смотрите программу «Якутия в деталях», с вами Петр Васильев. Якутск – город динамично развивающийся. Все жители и гости столицы уже успели заметить позитивные изменения, произошедшие за последние несколько лет. Заметно преобразился проспект Ленина, пассажиры оценили комфорт и удобство новых автобусов. Растут новые микрорайоны, новые квартиры получают жители аварийных домов. О том, какие планы по благоустройству на этот год, какие приоритетные проекты будут реализованы, мы поговорим сегодня с нашим гостем, главой городского округа город Якутск Евгением Григорьевым. Евгений Николаевич, добрый вечер. Добрый, Петр, здравствуйте. Ну, хочу начать, наверное, с самого главного, с темы, которая обсуждается уже больше полугода. Это мастер-план. В 2023 году Владимир Путин подписал уже соответствующие документы. Насколько я понимаю, в этом начнется уже реализация. Чего ждать в этом году? Мастер-план, по сути дела, стратегический документ преобразования нашего города до 2030 года. Надо сказать следующее, что мастер-план уже с документов перешел на конкретные строительные площадки. Например, недалеко отсюда, если от вашей студии посмотреть, то реконструкция площади Ленина реализуется в рамках мастер-плана. В рамках полученных поручений президента выделены уже специальные казначейские кредиты, на которых сегодня идет финансирование 3 больших общественных пространств. Это площадь Ленина, набережная озера Сайсары, набережная Романа Михайловича Дмитриева. Соответственно, мы имеем сегодня уже по факту выполняющиеся работы в рамках мастер-плана. Все запланированные работы на 2024 год по мастер-плану будут выполнены. На прошлой неделе совещание по сверке часов, скажем так, по реализации мастер-плана провел полномочный представитель президента Российской Федерации на Дальнем Востоке Юрий Петрович Трутнев, где были обозначены основные мероприятия по 2024 году по строительно-монтажным работам. Мы работаем в конструктивной связи с правительством республики, с главой республики для того, чтобы выполнять все задачи, поставленные в рамках мастер-плана. Но здесь же важно отметить, что мастер-план закрывает не только, так скажем, общественное пространство, благоустройство, но и социальные нужды, то есть переселение жилья, освещение, многое другое. Безусловно. В основу реализации мастер-плана положена идея решения самых важных проблем города Якутска. Это полная ликвидация ветхого аварийного жилья, это колоссальный объем работы. Нам предстоит расселить более 400 тысяч квадратных метров аварийного жилья. Это абсолютный рекорд по всей России. Значит, нам предстоит построить такое важное инженерное решение, как водоотведение по территории города Якутска. Будет отдельная программа по строительству социальных объектов, 12 школ, 18 детских садов. Будут построены 4 детских школы искусств, будут построены 7 объектов спорта, в том числе детско-юношеские спортивные школы. То есть нас ждет колоссальная работа по развитию высшего образования. Будет построен межвузовский кампус и целый спектр проектов по реализации развития креативной экономики на территории города. Евгений Николаевич, я хочу напомнить, что мы работаем в прямом эфире, и задать вопросы гостю нашей студии сегодня можно по номеру 42 14 39 или по номеру горячей линии в мессенджере Telegram 914 235 05 02. Еще одна важная тема, которую хочу обсудить, это национальные проекты. Безусловно, для всего государства, для нашей республики и для города в целом это важнейший аспект. Вот какие проекты в рамках национальных проектов реализованы у нас в столице республики? На территории республики в целом реализуется 12 национальных проектов. Мы, как городская администрация, являемся заказчиками и исполнителями по 5 национальным проектам. Надо сказать следующее. Национальные проекты – это крайне необходимый инструмент для нашей страны, направленный на решение наиболее важных проблем. Вот 5 национальных проектов, объем финансирования в 2023 году составлял 5 миллиардов 500 миллионов рублей. Например, национальный проект «Безопасные и качественные дороги», объем финансирования 3 миллиарда 200 миллионов рублей с учетом переходящих объектов. Мы благодаря этому национальному проекту отремонтировали на территории города в прошлом году почти 30 километров дорог. За 5 лет национального проекта отремонтировано в целом, построено, реконструировано 164 километра дорог. Это абсолютный рекорд. Столько не ремонтировалось никогда на территории города. И все это стало возможным благодаря подходам, которые реализованы по принципу национальных проектов. То же самое можно сказать по образованию. По образованию в прошлом году объем инвестиций составлял 1 миллиард 800 миллионов рублей. Мы в прошлом году, в год педагога и наставника, в целом на территории города Якутска войдет в историю как год, когда строилось максимальное количество
объектов для школ. Параллельно строилось 6 зданий. Проведен ремонт в 13 школах, 14 зданий включается. За 2 года программы, инициированной президентом по капитальному ремонту школ, в рамках нацпроекта мы сделали ремонт в 24 школах. Поэтому значимость национальных проектов невозможно не переоценить. Своевременно нужный инструмент, и отрадно, что мы в городе Якутске очень активно работаем по национальным проектам благодаря поддержке президента, благодаря поддержке Арсения Сергеевича, главы республики. Причем, насколько я знаю, по дорогам мы из года в год бьем рекорды и по воду, и по ремонту. Безусловно, сегодня для нас уже абсолютно нормой является ремонт 30 километров дорог, тогда, когда в 2019 году, когда мы только начинали, для нас 30 километров казалось, ого-го, потому что в то время не было и производственных мощностей у подрядчиков, не было необходимого количества инженерно-технических работников, не было и асфальтобетонных заводов. Сегодня, благодаря национальному проекту, не только дороги построены, тротуары, велодорожки, а проведена огромная работа по обновлению производственных мощностей. Сегодня для нас рекордным по объемам было асфальтирование около 60 километров дорог за летний сезон. 50 километров сделал город, и 10 километров на выездах большой трассы в сторону НАМа было сделано республиканским заказчиком. Поэтому сегодня можно сказать, что дорожники и вообще дорожная отрасль в городе Якутске вышла на совершенно новый уровень. А вот вы лично, как мэр, как управленец города, можете для себя отметить улицу, которая изменилась больше всего в рамках нацпроекта? Вот, допустим, там буквально был просто гравийное песчаное покрытие. Ивана Кульбертино. Дорога, которая связывает птицефабрику и район ДСК, сегодня, благодаря ее строительству, мы получили колоссальный эффект по связанности территорий. Сегодня уже птицефабрика и ДСК не считается краем города. Я сам проживаю в районе птицефабрики, и благодаря вот этой дороге мы колоссальный эффект имеем. Сот-птицевод тоже была грунтовка, сегодня позволяет выйти через речевую школу на Покровский тракт. Окружная дорога, до этого была двухполосная, сегодня с разделительной полосой четырехполосная дорога, и, безусловно, проспект Ленина. Сегодня круглый год, до конца ноября было столько же пешеходов, сколько летом. Людям нравится, что стали шире тротуары, людям нравится наличие велопешеходной дорожки. К слову, надо сказать, что благодаря национальному проекту «Безопасные и качественные дороги» мы на территории города построили почти 15 километров велодорожек. Их раньше вообще не было. Почти 50 километров, более 50 километров тротуаров. Эффекты, конечно, колоссальные. Евгений Николаевич, у нас уже есть звонок от наших телезрителей. Здравствуйте, вы в прямом эфире, задавайте вопрос. И вот 4-й год, нет. Баня там у нас деревянная, куда мы ходим, смотрите, и она там и протекает, крыша, все, вот это. Вот эти 2 вопроса. Все, спасибо. Насколько я понимаю, суть была вопроса в берегоукрепительных работах в селе Старая Табага. Вот как там с этим будет решаться? По берегоукреплению здесь тоже хорошие новости. У нас в рамках мероприятий, указанных в мастер-плане, отражено одно из ключевых мероприятий – это строительство берегозащитных сооружений на территории городского округа длиной 5 километров 700 метров, в том числе и по поселку Старая Табага. Надо сказать, что это мероприятие будет крайне дорогое, и без поддержки федерального центра это было бы сделать невозможно. Но сегодня это уже принятое решение, и в плановом режиме они будут выполняться. Раз мы с вами заговорили про берегоукрепительные работы, про дороги в целом, я предлагаю поговорить о теме насущной, которая нас в ближайшие 3 месяца точно ждет. Весна уже буквально на подходе. Безусловно, в этом году дорожные работы по уборке улиц, они беспрецедентны. Вот чего ждать в марте, апреле и в мае? Как у нас город готов? В целом, мы, если сравнивать с прошлым годом, конечно, снега меньше. В прошлом году был рекордный объем снега за всю историю метеонаблюдений. Поэтому было тяжело. В этом году объем снега меньше, чем в прошлом году. На данный момент, на сегодня, 340 тысяч кубических метров снега завезено на полигон снежный. Из них более 260 тысяч это завез наш Якутдрострой с улично-дорожной сети. С этого года мы поменяли подходы по очистке тротуаров.
Теперь у нас тротуар очищают субъекты малого и среднего бизнеса, их отторговывают каждая управа. У нас 8 отдельных подрядчиков. Евгений Николаевич, у нас есть звонок опять от телезрителей. Он, насколько я понимаю, опять по теме, кстати, уборки улиц от Давайте, снега. хорошо. Давайте прямо сейчас это и обсудим. Добрый вечер, здравствуйте, вы в прямом эфире. Здравствуйте, у меня вот следующий вопрос, да, по уборке. Как проводится работа по уборке снега и антигололедным мероприятиям? На улице сейчас очень скользко стало. Хотелось бы, чтобы дороги, тротуары обильно посыпали песком, либо крошкой. Ну вот то, о чем мы с вами как раз и говорим. Очень, кстати, подходящий вопрос. Давайте Да. продолжим тогда. Спасибо за вопрос. Мы действительно в этом году особое внимание уделили увеличению объемов финансирования. Для сравнения, вот почти в 8 раз увеличено финансирование на уборку тротуаров именно. Это беспрецедентный объем, такого финансирования никогда не выделялось. Но мы понимаем, что это необходимо делать для увеличения комфорта, и плюс тротуаров стало больше. Вот почти на 50 километров в городе стало больше тротуаров. Необходимо убирать. Например, никогда не было тротуара на Сот-Птицевод и на Ивана Кульбертинова. Никогда их раньше не было. Сегодня появились, надо их убирать. Вот, соответственно, доп. Финансирования вопрос решен. Сегодня, более того, чтобы быстрее убирать, у нас у каждой управы свой подрядчик. Это субъект малого и среднего бизнеса. Раньше это все убиралось силами Якутдорстрой. Мы Якутдорстрой переориентировали только на дороги, тротуары убирают подрядчики. У каждого подрядчика своя техника. Как правило, это бобкеты, либо МТЗ, Беларусь. Ну и как я вижу, мы в этом году намного быстрее убираем снег. И это правильное было решение. По подсыпке, значит, антигололедной мероприятия проводятся. Сегодня мы, значит, используем песок, поскольку в прошлом году получили от населения, мы экспериментировали, в прошлом году переходили на маленькие... Мелкодисперсерную, да? Нет, на отсев переходили. На отсев. Да, и, значит, от многих автовладельцев слышали негативные отзывы, говорили, что там летит из-под колес и так дальше. Но при этом аварийность уменьшилась. Качество как антигололедного материала намного лучше. Поэтому мы используем его в этом году на круговых развязках, а везде по городу, на тротуарах и, значит, на дорогах мы посыпаем песком. Сегодня проводится работа дополнительно с Министерством промышленности для того, чтобы взять для городских нужд карьер по граниту, чтобы оттуда брать гранитную крошку. Та крошка, которую в прошлом году мы использовали, отсев, он был отсев от щебня моксоуголовского, от скальника. Он, к сожалению, хрупкий, и когда он ломается, от него образуется пыль. Это не очень... Задел на лето уже не очень. Экологично, да, грязно. Поэтому если мы сможем сейчас организовать для города гранитный карьер, получим гранитную крошку, то ее можно будет вымывать, повторно использовать. Собственно говоря, к этому мы сейчас ведем работу. А сегодня пока посыпаем песком. Евгений Николаевич, наша горячая линия сегодня буквально разрывается. У нас еще один вопрос от наших телезрителей. Предлагаю послушать. Здравствуйте, вы в прямом эфире, задавайте вопрос. Здравствуйте, я бы хотела спросить такой вопрос. Вот почему теплые остановки в нашем городе, устанавливают только на одной стороне улицы? Например, остановка Алматы-Генбанк установлена в сторону площади Победы, а противоположной стороны нет. Там школьник и студенты часто собираются на остановке, а на другой стороне дети стоят, мерзнут. Тот же самый вопрос по новым теплым остановкам: кинотеатр «Лена», площадь Дружбы, кинотеатр «Центральный». Я бы хотела задать такой вопрос: будут ли вообще устанавливать теплые остановки по обе стороны дороги? Спасибо, Евгений Николаевич. Да, я так понимаю... Спасибо за вопрос. Безусловно, остановки должны быть установлены везде. Но, к сожалению, мы не можем их устанавливать везде, где мы хотим. Объясню почему. Вот чисто с визуальной точки зрения, если посмотреть, стоит пустой участок, на который можно поставить остановку. Но у нас есть ограничения, которые связаны с инженерными сетями. У линий электропередач, у линий газоснабжения, канализации, либо водоснабжения есть охранные зоны, на которых нельзя размещать какие-либо объекты. Не дай бог, какая-то авария, нужно будет откопать, закопать или провести какие-то ремонтные работы. Поэтому, прежде чем установить какой-то объект, мы проводим согласование у ресурсно-снабжающих организаций. По некоторым локациям мы получаем согласование, по некоторым нет. И вот где нельзя установить объект как теплая остановка, к сожалению, мы не сможем установить.
Поэтому в ряде случаев именно с этим связано, что на одной стороне стоит, на другой нет. Везде, где можно устанавливать, мы будем это делать. Но одномоментно нельзя сделать. В городе около 400 остановочных пунктов. Поэтому и надо делать постепенно. Мы за 3 года последних построили городом 46 остановок. То есть в теории эти остановки можно сдвинуть дальше или чуть Нет, ближе? никуда сдвигать не надо. Вот те остановки, которые сейчас стоят, они пусть стоят. Мы просто будем строить параллельно, постепенно еще больше. До 2026 года у нас по принятым планам доведение количества теплых остановок до 100. Значит, мы продолжим это делать. И, конечно же, рано или поздно они должны появиться везде, где это можно. Я считаю и убежден, что для нас, для наших климатических условий, теплая остановка – это неотъемлемая часть улично-дорожной сети. Здесь хочется заметить, чтобы и наши горожане к этим теплым остановкам относились с заботой и с уважением. Евгений Николаевич, у нас еще есть звонок. Я предлагаю послушать, что желают нам сказать горожане. Добрый вечер, вы в прямом эфире, мы слушаем вас. Ага, здравствуйте. В микрорайоне птицефабрики могут новые дома построить? Красивый новый современный дом. Спасибо. Ну, я думаю, могут. Евгений Николаевич, какие планы по застройке птицефабрики? У нас в микрорайоне птицефабрика сегодня остается один вопрос для того, чтобы строить дальше и больше. Там старая котельная стоит. Мы эту котельную, реновацию закончим уже в этом году. Будет введена новая котельная, и с точки зрения ограничений инфраструктурных никаких проблем нет для того, чтобы строить многоквартирное жилье там. Более того, у нас есть по улице Студенческой ряд объектов, которые необходимо сносить. Бараки стоят и аварийные дома. Вот. Поэтому очень хороший район получился. Я сам житель птицефабрики, поэтому и школа у нас 19-я стоит, и детский сад мы планируем провести капитальный ремонт. В школе мы провели капитальный ремонт в прошлом году. Ну и, в принципе, природа рядом 5 минут, это на горе, на сопке. Ну и плюс там уже птицевод, который развивается. Да, Дальше... у нас же и транспортная доступность. Мы же заасфальтировали всю птицефабрику, сделали Ивана Кульбертинова, в планах Серегляское шоссе. И сегодня с птицефабрики. И микрорайон Звездный, вот, про который я хочу с вами немножко поговорить. Как он сегодня развивается, когда там начнут строить уже социальную инфраструктуру, в том числе поликлиники и школы? Строительство, приняты уже решения, выделено финансирование, поэтому строительно-монтажные работы, по сути дела, начнутся в ближайшее время. Кое-где уже, можно сказать, с охватом Звездного уже стройка идет. Например, идет стройка, уже сейчас строится каток с спортивным залом. Будет работать в формате детско-юношеской спортивной школы. Рядом находится с кварталом Звездный, микрорайон А. Идет активная застройка школы на 990 мест на улице Ивана Кульбертинова, рядышком со Звездным, получается. Будет охватывать все ближайшее население. В самом Звездном планируется также школа на 990 мест, детские сады и поликлиника. Поэтому все эти объекты, они уже обозначены и определены финансированием, поэтому по завершению этого строительства можно будет с уверенностью сказать, что микрорайон Звездный станет одним из лучших микрорайонов в городе по охвату социальной инфраструктуры. Евгений Николаевич, я, наверное, хочу задать уже вопрос по Звездному от себя. У меня там живут родственники и друзья. Жалуются, что нет магазинов мелкой розничной сети. Вот когда туда будут заводить уже предприниматели? Предприниматели могут заходить, наверное, уже и сейчас. Поэтому просто многие не обращали на это внимания. Но сегодня уже 7 домов полностью заселены. Плюс в этом году заселяется еще 10 домов. Поэтому действительно необходимо развивать малый и средний бизнес. Другой вопрос, что основное, мероприятие, которое сейчас необходимо будет сделать, это построить всю улично-дорожную сеть. С этого года мы начинаем ее строить. Для этих целей у нас большие планы. Мы по улице Ивана Крафта выйдем с Ивана Кульбертинова на Старопокровский тракт. Это позволит связать микрорайоны Звездные между собой и плюс обеспечить транспортную доступность для Стерха. Плюс мы сегодня продолжим продолжение улицы Воинской по прямой в обход этих многоквартирных домов и Ильинки на заезд в квартал 1, который застроен Звездного. Поэтому, как только все это будет сделано, я думаю, бизнес
не заставить себя долго ждать. Ну, осталось буквально, я думаю, всего ничего. Мы продолжаем принимать звонки на нашу горячую линию. У нас есть еще один. Добрый вечер, вы в прямом эфире. Задавайте ваш вопрос. Добрый вечер, меня зовут Дмитрий. И у меня два вопроса. Один вопрос. Вот недавно стали вести земляные работы возле дома по Кондрашвили 25/8. Там изрыли набережную озера Сайсар. Якобы проводят какую-то дорогу в сторону катка, который возле моста Новоинского. А второй вопрос это высокие ограждения тротуаров. Они сделаны из уголков тройки, и значит, со стороны дороги вот этот уголок, уголки сливаются и образуют типа забора. И получается, что пешехода не видно. Видно только верхняя часть туловища людей, там голова, плечи. А человека трудно заметить, особенно на пешеходных переходах. Вот возле 31-й школы, там детей вообще невозможно увидеть, потому что ограждения высокие. Они сделаны не из тонких брусков, а из уголка 30-ки. Они сливаются, если смотреть со стороны дороги, в одну сплошную эту стенку, и трудно увидеть пешехода. Ну, давайте по порядку начнем вот с той самой канавы, вырытой. С 23 февраля возобновлены работы по строительству набережной вокруг озера Сайсары. Сегодня Дмитрий говорит об этой активности. На самом деле это ведется подготовка к отсыпке скальником для берегоукрепительных работ. Мы должны укрепить берег, чтобы на него можно было обустроить покрытие тротуарной плиткой, мощение, чтобы можно было вокруг ходить озера Сайсары. Сегодня, к сожалению, вокруг озера Сайсары невозможно пройти. Мы упираемся в Триумф, Юность, и там забор стоит. Там перегородка между домами, да. Вокруг озера Сайсары можно пройти только зимой. Мы к этому году восстановим возможность для граждан ходить вокруг озера. Для этого необходимо провести работы по отсыпке. Вот именно об этом сейчас Дмитрий сказал. Что касаемо высоких ограждений. Это все запланированные работы. Теперь относительно ограждений. Все ограждения, которые устанавливаются на улично-дорожную сеть, в обязательном порядке проходят экспертизу. Экспертизу безопасности. В том числе мы внесли практику согласования проектов в ГИБДД. Очень благодарны госавтоинспекции, что она проводит эту экспертизу, и где необходимо внести корректировки для обеспечения безопасности пешеходов и автовладельцев, нам своевременно инспекторами вводится. Поэтому эти ограждения, они соответствуют требованиям ГОСТов. Другой вопрос, если со стороны пользовательской истории мы видим, что там как-то сливается, может быть, посмотреть со светом ее, либо, значит, мы учтем, посмотрим, что можно сделать. Я сейчас не готов ответить с точки зрения в одностороннем порядке, что мы их поменяем, либо что-то сделаем. В любом случае решение будет приниматься комиссионно. У нас в городе специально действует комиссия по безопасности дорожного движения, на которой рассматриваются любые элементы изменения улично-дорожной сети, начиная от пешеходного перехода, либо уличных ограждений. Все это принимается комиссионно и согласованно, с учетом всех возможных рисков, в первую очередь, безопасности и здоровья населения. Я предлагаю продолжить тему улично-дорожной сети, уже только непосредственно темой автобусов. Была разработана новая маршрутная сеть, она большая, но вот мне подсказывают мои коллеги, что у нас есть вопрос от телезрителя. Я предлагаю послушать для начала и потом ответить уже на вопрос про автобусы. Здравствуйте, вы в прямом эфире, мы ждем вас вопрос. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте, добрый вечер. У меня вопрос, я жительница адреса Ярославская, 9/1. У нас вот маршруты были все, да? Тройка, четверка, семерка, все маршруты ездили по нашей улице. Сейчас ни один маршрут у нас не остался, нам очень сложно добираться в сторону рынка, да, ДЮСШ, заниматься с детьми. Можно сейчас оставить, вернуть хотя бы маршрут 1 или четверку, или 14? Спасибо большое. Ну вот мы с вами угадали как раз перейти к этому вопросу. Действительно, у нас в связи с перекрытием проспекта Ленина для общественного транспорта, общественный транспорт работал по альтернативным маршрутам. Проспект Ленина сегодня использует 11 маршрутов. Очень такая большая, насыщенное движение общественного транспорта.
По изменению любого маршрута, опять же, решение принимается на комиссии. Комиссия по обследованию маршрутов, на которой присутствуют в том числе надзорные органы. Мы этот вопрос сейчас горожанина примем, но для понимания нужно сделать следующую вещь. Вот, любое изменение маршрута, оно кому-то нравится, кому-то не нравится. Вот яркий пример тому, вот недавний случай со 101-м маршрутом в Табаге. Вот сейчас горожанка говорит, что ей удобно было бы доезжать до ДЮСШ, там какого-то образовательного учреждения, рынка. Вот для жителей Табаги мы в этой же логике дали возможность доезжать до медцентра, до республиканской больницы номер 3, куда они прикреплены, до СВФУ и до АГИКи. Плюс, заезжая до остановку Туймада, также приезжать в автовокзал. Но ряду жителей не понравилось. Они хотели ездить только по старому маршруту, поэтому автобус для них ездит, вернули на старый маршрут. Однако вот этих локаций лишились. Поэтому здесь обязательно изменение любого маршрута мы будем обсуждать широкой публикой, потому что населению кому-то понравится, кому-то нет, и нужно принимать решение большинством. Ну вот мы зашли с вами на тему новой автобусной маршрутной схемы, когда она будет вводиться. Там 4 типа новых маршрутов. Как не запутаться в том, что уже администрация, так скажем, разработала? Вот смотрите, сейчас на территории города Якутска есть красные автобусы, есть пазики. Вот для того, чтобы в городе все заработало хорошо, необходимо в 2 раза больше красных автобусов. Сейчас их по городу порядка 190 штук. Часть еще выходит на линию, приходит, но мы будем, понимать, что, например, вот на маршруте номер 100 сейчас ездят большие 3-дверные автобусы ЛиАЗа. Эти автобусы будут ездить как магистральный маршрут. Они будут связывать север и юг города. Они будут ходить как по принципу кольцевой линии московского метрополитена. Они должны ходить как часы. По большим улицам, и основной пассажиропоток должны не перевозить. К ним должны работать подвозящие маршруты с кварталов. По типу маршруток? Я бы не сказал маршруток, это большие автобусы должны быть. Вот векторы, которые ездят, у нас квартала большие. Отдельно можно рассматривать и маршрутки, которые там с частного сектора будут вывозить. Это раз. Второе, по пригородным маршрутам. Здесь нужно понимать, что ключевой задачей, идеей обеспечения бесперебойности и эффективности работы в пригородном маршруте, это чтобы быстрее и чаще ездили маршруты. Однако сделать больше автобусов в пригородном нереально. Объясню почему. Сегодня они убыточные все. Поэтому частники не ездили никогда в пригород. Сегодня себестоимость одного пассажира, например, с Табаги, стоит 200 рублей. При этом цена за наличные стоит чуть больше 70 рублей. Соответственно, если покупать проездным, еще дешевле. Все остальное субсидируется с городского бюджета. И чтобы эти автобусы ездили чаще и было дешевле проезд для пригорода, необходимо, чтобы они ездили в 2 раза чаще. Для этого нужно понимать очень простую хронологию. Любой автобус, заезжающий с пригорода, в 2 раза больше времени тратит внутри города, нежели в пригороде. Поэтому, если бы он ездил в пригород и обратно до точки на въезде в городе, обратно он бы в 2 раза чаще ездил и в 2 раза дешевле стоил бы проезд для жителей пригорода. А дальше уже на севере и на юге должны существовать 2 транспортных хаба. Вот как раз-таки между ними должны ездить магистральные маршруты. То, о чем я говорю. А нам автобусов вообще хватит? Хватит. Вот у ЕПАКа наша задача еще 35 магистральных автобусов, таких как ездить сейчас на маршруте номер 100 закупить. Тогда мы запускаем все магистральные маршруты. А остальная задача, около 150 автобусов, помочь купить частникам. И тогда у нас будет работать система общественного транспорта в городе как часы. Евгений Николаевич, у нас с вами остается чуть больше 5 минут. Я хочу успеть 2 важные темы обсудить. Это расселение граждан из аварийного жилья, огромные у нас планы на этот период, и озеленение города. Вот давайте с расселения. Во-первых, у нас сегодня расселение по программе переселения из ветхого аварийного жилья идет в рамках реализации 2-го республиканского этапа. Адресная программа идет. На это выделены федеральные деньги по линии Фонда развития территорий. Переселяется жилье, которое было признано аварийным с 1 января 2012 года по 1 января 2017 года. Таких домов 163 было. И задача в рамках нацпроекта переселить их до 2025 года. Сегодня мы уже
эту программу заканчиваем. Нам осталось переселить меньше 10% от общего объема. Мы в течение 2024 года досрочно закончим эту программу, а дальше мы приступим уже к реализации поручений президента в рамках мастер-плана. Президент поставил задачу, которая крайне важна для города Якутска. 5 сентября после завершения презентации нашим главой Исаием Сергеевичем мастер-плана президенту, президент дал поручение правительству Российской Федерации, правительству республики переселить все ветхое аварийное жилье, признанное на 1 сентября 2023 года, до конца 2030 года. Вне зависимости, будет третий этап программы, не будет, это отдельное поручение по Якутску. Это более 400 тысяч квадратных метров аварийного жилья. Мы весь, с учетом того, что мы до этого весь деревянный фонд практически в городе признали аварийным, это был титанический труд, мы будем понимать, что к 2030 году деревяшек в городе Якутске не останется. Мгм. Ну и это очень радует. Что касаемо озеленения. Наняли профессионального садовника. У нас, да, действительно, в городе Якутске у нас появился человек, который в этом разбирается. Так сложилось, что после советского времени, после ликвидации предприятия «Зеленстрой», профессиональное озеленение на территории города, отдельного структурного подразделения не было. Понимая это, мы сегодня имеем следующий, значит, опыт. Десятки тысяч насаждений кустарников, деревьев ежегодно высаживается. Приживаемость очень маленькая. Проблема в засоленности грунтов, проблема в эксплуатации, в поливе и проблема в самом материале, который высаживается. И для того, чтобы со всем этим разобраться, мы летом наняли профессионала на сдельную работу. Екатерина Олеговна отработала в прошлом году. Мы видим колоссальный эффект от этого. Например, сопровождали озеленение проспекта Ленина. 90% всех насаждений, которые были высажены, поменены. И мы увидели, что с наличием профессионального подхода, да, это будет дороже, но это будет гораздо эффективнее. Поэтому мы решили этот подход весь поменять. Я в ближайшие дни встречусь со всеми озеленителями, компаниями, которые занимаются в городе. Мы готовы поддерживать частные инициативы по созданию лесопитомников, по созданию полигонов по производству почвы, потому что почва – это основная проблема в нашем городе. По созданию, значит, и формированию в городе Якутске возможности заключения офсетных контрактов, значит, и контрактов, скажем так, жизненного цикла, когда мы будем заходить на 3-5-летние контракты по озеленению, допустим, какой-то улицы. Тогда мы будем видеть эффект гораздо лучше. А вот специалисты что говорят? Что лучше сажать, чтобы у нас оно и прижилось, и радовало еще долгие-долгие годы? Не тальник. Вы знаете, вот на самом деле к тальнику тоже отношение мы зря имеем такое негативное, поскольку вот компания «Зеленый рай» проводила его архитектурную обрезку на улице Ярославского. Получилось довольно красиво. Мы поэтому по тальнику будем его обрезать, формировать. Надо понимать, что в наших климатических условиях лучше всего приживаются наши эндемики, назовем так, местные растения, да. Поэтому селекцией их улучшением должны заниматься лесопитомники. Сегодня лесопитомник есть у ботанического сада СВФУ и у ботанического сада Академии наук. А также необходимы лесопитомники частные, которые готовили бы по заказу для города десятки тысяч боярышников, десятки тысяч акаций, и так дальше, всех кустарников и деревьев, которые необходимо сажать. Ели, допустим, очень хорошо приживаются, сосны, березы. Это все нужно делать профессионально, мы это будем внедрять. И самое главное, за этим ухаживать, и в том числе и жителям города очень бережно к этому относиться. Мы знаем, бывают случаи того или иного вандализма. Евгений Николаевич, планов на этот год более чем много. Год будет интересный и насыщенный. Я уверен, что все планы и все, что запланировано, оно обязательно воплотится в жизнь. Спасибо, что пришли к нам в студию сегодня. Это был очень интересный и содержательный разговор. Спасибо, Петр, что пригласили. Я напомню, это была программа «Якутия в деталях». На этом наш выпуск подошел к концу. С вами был Петр Васильев. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.